Первая ценная покупочка в квартиру — это, конечно же, ванта. Она у нас нестандартная, заказывали мы ее на Озон, а в конце назову цену. Приехала она в огромной коробке, которая еле влезла в лифт, а ее нужно поднять на 9 этаж. За это грузчики из Озон получили 500 рублей. Санузлы у нас раздельные, ванная комната будет небольшая, но, в принципе, вместительная. Из-за того, что большая стена не соответствует обычным размерам ванн, нам пришлось выкручивать и покупать вот такую нестандартную, но выглядит она очень красиво. Так вот, сколько же нам обошлась такая нестандартная ванна с Озон? 34 тысячи. Ну а как мы сэкономили 10 тысяч на ванне, расскажу в следующем ролике.